То есть вот эта колбочка, она еще усиливает эффект стирки, представляете? Но если у вас ее пока нету, просто берете и на белье порошок, не бойтесь, просто на белье, но только не туда. У вас вода может его весь не захватить. У вас вот это место с нашими средствами всегда будет чистое. Всё только... Прям как написано. Написано? Конечно. 3 килограмма белья, ну на глаз вы смотрите. Например, цветное, написано 30 грамм. Вы берете 30 грамм туда добавляете. Даже на баночке есть. Даже на баночке. Да, Мирочка. Так, ну